Здорово, дорогие друзья. Многие пишут, многие спрашивают, вот действительно, то есть я не наебываю, но когда-то, 2 года назад я выкладывал видео на тему шума в ушах, то есть нотинитус, или как эта хуйня называется. И вот с того момента очень много комментариев было в стиле, ну прошел он у тебя или нет, то есть, ну как сейчас он усилился, там уменьшился, бля. И в этом видео я хочу снять вот такое, ну, продолжение на тему того, что же случилось. В общем, дорогие друзья, шум в ушах в одном вот в левом ухе начался у меня 2 года назад, в 2000, ну, короче, в 2000, бля, ну, как-то в 2020 году, ну, по неизвестной мне, ну, причине, то есть, ну, предположений у меня есть очень много, но и именно момент, ну, после которого все это начался, это было, в общем, свидание с Тян. В общем, в 2020 году я познакомился в Винчике с Тян, ну, которая была там, жила в соседней деревне от моей, то есть это было в районе 60 километров от меня. И, ну, на тот момент у меня никогда не было Тян, и соответственно, это была единственная Тян, которая согласилась со мной встречаться, ну, встретиться. И, ну, естественно, я изначально не хотел ехать, ну, мне было страшно с ней встречаться, но потом я, ну, подумал, ну, а хули, даже если, ну, там, ну, пошлет нахуй, ну, при встрече, хуже уже не будет. И на тот момент, ну, пиздец, как я даже не догадывался, чем же это закончится. В общем, дорогие друзья, это был либо ноябрь, либо на декабрь, не помню, бля. Ну, в общем, суть одна, на улице было очень холодно. Естественно, идти там ну, между нашими деревнями ходил автобус, то есть, но суть в том, что, ну, я из-за того, что заикаюсь, для меня очень тяжело вот, ну, прийти на автовокзал и сказать там, дайте мне автобус, сказать название ее деревни, из-за того, что я очень сильно заикаюсь. Ну, для меня это вообще что-то из разряда невозможное. И из-за этого я, ну, принял решение ехать на скутере. То есть у меня был скутер, и я, ну, скутер это, ну, такая вещь, что вот кто знает, что на нем в дальнюю дорогу ехать, ну, то есть нежелательно. Во-первых, вы можете просто-напросто не доехать, может там вот это двигатель там нахуй сломаться, да все что угодно. А тем более ехать в такую погоду, это вообще полнейший долбоевизм. И вот я и еще долбоеб, но приехал туда без шапки. И вообще очень легко одет. То есть я даже не представлял. Ну потом, конечно, я, ну, пожалел миллион раз, несмотря на то, что, то есть, Ян не послала мне нахуй. Ну, в общем, дорогие друзья, я, ну, приехал, ну, туда обратно, то есть, ну, туда 60 километров, ну, обратно. В общем, сама встреча с Тян закончилась очень нормально, ну, то есть, она не послала мне нахуй. Более того, во время того, как мы гуляли с ней, вот, мы встретили, ну, то есть, мы, ну, проходили, мимо проходил ее, ну, батя, вот, ну, то есть, он увидел нас, я, ну, конечно, думал, что он там вообще отпиздит меня, учитывая, что мне на тот момент, ну, было где-то, ну, 30 лет, а Тян было 16 лет, ну, то есть, ну, сами, ну, понимаете, он мог, ну, подумать, что я там, ну, какой-то нехороший человек, но ничего, ну, такого не было, то есть, ну, возможно, за счет, ну, того, что у меня низкий рост, вот он, ну, подумал, что я там одноклассник. Ну, в общем, встреча закончилась нормально, но уже, ну, после встречи я, ну, понял, что, эта Тян не подходит мне, хотя она была внешностью нормальная, но тем не менее, э, я, ну, решил не продолжать с ней общение. В общем, да, дорогие друзья, и вот на следующий день, ну, после вот этого, как мы встретились, я заметил в левом ухе очень
сильный шум, очень сильный шум, то есть такой, ну, писк низкочастотный, там, по такой, ну, я не знаю, с чем-то сравнить, вот знаете, это оно похоже на писк, а чем-то похоже на звук, ну, телевизора, но когда он там находится в выключенном состоянии. То есть вот такой, ну какой-то, я не знаю, как это правильно, или низкочастотный, или высокочастотный. Ну, в общем, в принципе, это и не важно, суть это не меняет. С того момента я, ну, я надеялся на то, что я не знаю, ну, просто, знаете, вот как студил ухо, думал, что оно ну, просто воспалилось, то есть вот это воспаление уха было средний отит или как там его, увы, ну то есть ни по происшествию недели, ни по происшествию месяца, ни по происшествию года, и вот ни по происшествию 2 лет, это нихуя не прошло, никуда не исчезло, ну то есть я не могу судить, он стал больше, либо меньше, мне-то если бы он там стал, ну, если бы он там не стал больше, меня бы не особо это успокоило. Ну, то есть, самое главное, что он не стал меньше, вот, ну, то есть, шум этот по-прежнему остался, но, естественно, человек, ну, такое существо, ну, которое, ну, привыкает там абсолютно, ну, ко всему, то есть, вообще там, то есть, может ну, привыкнуть не только там, к шуму в ушах, а вообще, там, например, если ну, без головы будет ходить, образно говоря. То есть человек там способен воспринимать все, и со временем ты начинаешь это как бы меньше замечать, естественно, ну и ну как ну таково жизнь это не мешает. Ну, то есть я, естественно, обращался вот в больницу там, э, мне делали вот эту аудиограмму, еще там, ну просто смотрели ухо, но ничего внятного мне не сказали. Ну то есть э, у меня есть подозрение, что это там вот это, ну короче, ну какая-то, ну кость в ухе выросла, вот. Я забыл, ну, как это называется, состояние. В общем, там, если это оно, то там полнейший пиздец. То есть там делают очень сложную, очень дорогую операцию, которая уменьшает вот эту увеличенную ну, кость. Ну и, соответственно, ну, после вот этого, там, не факт, что, во-первых, станет лучше, может вообще слух ну, пропасть. То есть, так или иначе, я слышу вот на это ухо, ну хоть и намного хуже, чем на обычном, но тем не менее я что-то слышу, операцию вообще глупо обсуждать, ну, потому что у меня на нее нету ну, денег, и ну, даже если бы были, я бы не рискнул ее сделать. В общем, суть этого видео, ну, такова, что вот ответить на вопросы многих, ну, прошел ли у меня шум в ушах по истечению 2 лет? Нет, абсолютно не прошел, не стал меньше, ну, вроде как и не стал, но больше. И что самое главное, чего я больше всего боялся, что многие писали, что шум в ушах там если у вас одно ухо ну, пищит, то со временем оно ну, передается на второе. Но у меня, к счастью, этого не случилось. Может, ну, конечно, все впереди, ну, потому что если вот это случится, это уже будет ну, полнейший пиздец. Ладно, там одно ухо, но если 2 уха, там, шум в ушах, это вообще там, ну, подозреваю, ну, полнейший, ну, пиздец. Ну, то есть, там, ну, хоть на стену, ну, лезь там, бля. Еще есть у меня такое подозрение, что этот шум в ушах появился от... Ну, то есть, вы сами понимаете, что я хикан, социофоб, я все свое детство и всю свою жизнь, то есть 24/7 сидел за компьютером, то есть у меня так уж сложилось, что системный блок у меня стоял вот с левой стороны, а компьютер у меня очень старый, то есть вот эти вентиляторы, ну, пропеллеры, ну, или как это называется, ну, кулеры, они, то есть я их даже ни разу там не смазывал, не менял, они очень громкие. Вот у меня есть ну, такое подозрение, что там ну, под действием постоянно вот этого пассивного звука, ну то есть я не как обычный человек там сидел за компьютером всего лишь там, 1 час в день. Я сидел вот с ним там, ну чисто вот без малейшего даже ну перерыва, то есть 24/7.
компьютер это вся моя жизнь. Естественно, вот сейчас, осознав, что каким последствиям это ну привело, вы, наверное, можете вот спросить, если бы я мог вернуться там, э, изменил бы я что-то, либо же нет. То есть, естественно, я бы ничего не изменил, ну, то есть, даже зная это, ну, потому что, опять же, компьютер это вся моя жизнь, я хикан социофоб, и, ну, то есть, вся моя жизнь вот в этом виртуальном, ну, мире, я бы абсолютно ничего не изменил бы в своей жизни, ну, потому что при всем желании, ну, то есть, я бы не смог жить без компьютера, то есть, там, выходить там, гулять на улице, это абсолютно не мое. В общем, дорогие друзья, это лично мое, ну, вот такое предположение, что либо от ну, того, что я вот тогда, ну как долбоеб, ну, поехал к телке за 60 километров в холодную погоду, там, возможно, что-то в ухе, там, бля, не знаю, воспалилось, нахуй, ну, так, ну, или это просто так, ну, совпало, что это от компьютера. В общем, дорогие друзья, было такое видео. Если вам понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. До встречи в новых видео.